Не покупай сиропы от кашля. Сейчас расскажу почему. Сиропы от кашля не работают. Но врачи упорно их назначают, а аптеки продают. Потому что тревожная мама – идеальный клиент. Кашель – это не болезнь, а защитный рефлекс организма, который очищает дыхательные пути. Не существует лекарства, которое остановило бы кашель. Повторяю, кашель – это защита. А когда ты заглушаешь его сладкими химическими коктейлями, ты запираешь инфекцию внутри. Ингаляции и муколитики зачастую только усугубляют ситуацию, превращая легкое покашливание в затяжной бронхит. Правда в том, что кашель – это хорошо, это значит, что организм борется. А своими сиропами ты мешаешь легким очищаться, а потом удивляешься, откуда у нас воспаление легких. Есть только один способ вылечить кашель, о котором вам не расскажут в аптеке. Догадываетесь какой? Пишите в комментариях.